Вторая часть нашего интервью говоримо про Александра Иванова, тренера. Александра Михайловичу, как начиналась ваша тренерская карьера? Ну, началась она в 97 году. Я приехал с Венгрии, уже понял уже и возраст где-то. Все-таки я играл крайнего полузащитника, всегда травмы довольно серьезные всегда были, поэтому уже решил это все оставить, уже надоело ездить. И меня пригласил Валентин Николаевич Кричко, кто такой выдающийся футболист был Харьковский, тоже воспитанник нашего тренера Кольцова, с нашего интерната. Организовалась такая команда «Арсенал Харьков». И они начали еще играть в первенстве города. Вот он меня пригласил на роль играющего тренера, быть его помощником. Вот. С его, именно с его подачи я стал тренером. Потом уже прекратил играть и был уже только как бы на тренерской стезе. Но с другой стороны, все как бы тренерское образование в дальнейшем я получил от Игоря Маркевича благодарен судьбе, что нас сегодня в «Металлисты». Поэтому, но возвращаясь к тому, что работал в «Арсенале» до 2000 года и там получилось так, что за два сезона во второй лиге, по-моему, потерпели первое поражение и нас убрали. Такое тоже бывает. Но... Потом э, мне предложили э, возглавить э, Харьковскую школу, школа высшего спортивного мастерства, тогда образовывалась, по игровым видам спорта. Вот единственное, надо было для нее футболистов найти, то есть как, бы, как у нас назначили как бы, тренера, а дальше делаешь, что хочешь. Вот, пришлось по институтам звонить, э, собирать футболистов, которые там по каким-либо причинам не попали. И в институтские команды, заявились на Перенста области. Ну, еще и после этого некоторые футболисты, которые у меня там, я отработал там два года, некоторые еще попали, так сказать, в команду мастеров. Еще неплохо о себе заявили. Кстати, вот один из таких, которых, ну, наверное, все знают, это Саша Жданов, который в Крым Роге играл. Ну, тоже вот прошел, начинал он с этого, с моей команды да. И после этого Валентина Николаевича Кричко назначили металлист главным тренером. Ну и он пригласил меня тогда быть помощником, одним из помощников. Поэтому вот с тех пор, как бы можно сказать, я уже в большом футболе. 2003 уже, Это... да? Ну, я пришел в 2002 в конце сезона, как бы тогда уже официально. Но начало, получается, да, с 2003 -го года. Как вас доля звала с Мроном Богдановичем? Опять же, в Харькове у нас тогда э, получилось после Крючко стал э, э, Геннадий Литовченко тоже э, проработал. Потом э, получилась такая ситуация, как бы, э, ну, я не могу сейчас точно говорить в связи с причиной, но тогда металлист распался как бы на две команды. Стал ФК Харьков и металлист, который был в старом металлисте. Поэтому, вот, естественно, мы остались в старом металлисте. Там, кто остался, там большая часть тогда тренерского состава ушла. В футбольный клуб Харьков тогда, они на базе вот нашего арсенала там стали. Сначала с первой лиги, а потом уже вышли в высшую. И э, э, после этого был тренер Александр Анатольевич Заваров. И после него был назначен тогда уже Мирон Бананович Мартеевич. Это был 2005 год. Тогда. И вот с тех пор как бы у нас такая судьба общая. один уже 11 лет фактически. Все вместе работаем, поэтому... Ну вот я, говорю, что я э, да. мир ну, как бы на, на футбольный, это все. На футбол смотрю глазами Маркевича. Поэтому все, что вот он знает, я у него учился. Поэтому вот ну, так вот у нас по жизни идет, очень давно. Потом я стал после этого тренером Ю-19 металлиста. Тоже я очень все-таки доволен этим периодом. Когда ты уже как бы отвечаешь сам за результат. То есть, ассистент это одно, все-таки понятно, что есть главный тренер, и как-то ты чувствуешь себя более безопасно. Потому что все аж, ну, не всегда у главного летят. поэтому... А тут приходилось самому как бы отвечать за это все. И мы отыграли два года. Первый раз э, заняли, ну, как бы, мы остались и вышли, но заняли там, одно из последних мест, по-моему, не помню, 12 или 13 уже. Ну, то есть мы остались как бы в этой э, в чемпионате. Э, а потом мы следующем мы выиграли его, стали чемпионами Украины. Но ну, тогда было большое подспорье. У меня играл тогда э, 95-й год в первом чемпионате. Когда... Вы про 19 год? Да, про 19 Тогда играла, э, мог играть 93-й, а у меня уже был 95-й, потому что это как раз был выпускной класс. И слава богу, с меня там результата никто не требовал такого сумасшедшего. А мы единствен... его дали. Нет, в том первом чемпионате нет, мира, потому что мы в другом. Их... А в другом это состав, конечно, он набил свои шишки, а потом получилось, как велась лига чемпионов среди ю-19, и получается 94-й, как бы его убрали, был 93-й, а потом сразу стал 95-й. И вот так получилось, что четвертого не было, а на пятый как бы не все были готовы. А у нас уже команда была сыграна, хорошая ребята. Ю-19 это был свой рідный крок в головную команду «Металлиста»? Ну, для ребят, да. Для ребят. И это я ж уже после... Я работал 12-13 год. Там это уже после того, как я ушел с тренерского штаба. Первой команды, меня перевели на работу в Ю-19. та натока образовалась, поэтому. Ну, поручили, спасибо тоже вот такие момент и я очень доволен, что я прошёл ту школу тоже. Э, вы, кажется, багато що навчились від Мирона Маркевича, але напевно були і такі моменти, що коли щось від вас почерпнув Мирон Володимирович. Э, <laughs> спасибо, конечно, за это. Ну, я не настолько уверен, что он настолько уже был мудрён в этом, что по-моему, я у него учился. Я его особо ничему научить не мог, поэтому все, что есть хорошее, то это только я подчеркнул в этом плане. Что, ну, человек, который богатейший опыт, там как правило, нормальный человек у него должен учиться, а совершенно не наоборот. Поэтому. Тренерскому искусству я у него, то есть я ему ничего не мог дать свое, к сожалению, поэтому, может, и хотел бы, но я был тогда не настолько опытный тренер, что а все, что было, я подчеркнул не него. Які ваші от головні завдання були в металісті на той час, коли там були такі зіркові футболісти, там Тайсон, Соса, тобто інші, яке ваше головне завдання було в команді за що ви саме відповідали? Ну, у нас як не було такого строгого розграничення. Тобто Ми допомагали Міробогдану осуществлять учено тренувальний процес. Тобто працювали з ними на полі. Что-то, если там получалось, не получалось, он нас собирал, спрашивал свое мнение, наше мнение. Но он всегда это делал. Но вот и свое принимал решение исключительно только он. Поэтому мы, как видели, не кривя душу и преподнесили, что ну, я, допустим, думаю так, кто-то другой думает по-другому. Ну, наверное, это и давало какой-то результат, потому что он мог выслушать. Он принимал всегда, как правило, свое, Ну, иногда совпадало, иногда нет. Поэтому тут трудно сказать, что... нам мы отвечали за все. Там и разминка, и теоретическое занятие. Это, ну, как обычная работа, такая тренера уже, которая, конечно, Когда, как бы, она уже вся утрясается, работа, она как, гладко очень идет. А самое главное, ну, что, мы отвечали за результат. Выигрывать надо было. Вот и все. Вот, когда «Металлист» был на своем... Піку, скажімо так, були там, було хороше фінансування, були дійсно зіркові гравці. Наскільки важко взагалі з ними було працювати? Чи не виникало у вас якісь там суперечок, що, мовляв, ви кажете, там робіть одне, але там що ти типу мені розказуєш, я там так. Ні, ні, у нас слава Богу, такого ні. Тобто, ну, во-первых, для того, щоб тобі так не сказали, треба з футболістами вести коректно теж, ніж люди які... Которые... Играют на определенном уровне, но они тоже достойны уважения и, естественно, у них есть свое мнение. Поэтому мы как бы предлагаем, если у них есть какие-то моменты, они тоже нам высказывают, ну как, тоже в мягкой форме. То есть, вот, а если так? То есть, если мы считали, что все-таки надо по-другому, они это принимали. Особенно, если это давало результат, то... А как бы таких каких-то проблем не было, ну как, ну все равно да, ребята все такие воспитанные были, что и металлисты, и в Днепрешу. Прекрасно понимали, ну, он футболист, и этот тренер, поэтому отношения были очень хорошие. Такие. ну, мы как бы в старом советском стиле не били кулаком по а пытались договориться все таки Найти какой-то компромисс. Чего выникали с какие-то курьезные ситуации, возможно, там, ну, в мовном барьере, там, без побуки? Не, ну, бывало, кто-нибудь что-нибудь выдаст такое, что смеялись. Такое, ну, это нормальное время. Очень всегда спорили, это и металлисты были, в Днепропетровске, в Днепре. Это было, когда, как правило, они ну, заводятся, когда там идет там, последнее упражнение, любое игровое, как правило, игра на боеворот ворот, там, с какими то заданиями. Но они же бились смертным боем доказать, что вот они сильнее, чтобы выиграть. И попробуй только свистнуть что-нибудь не так, вот тогда начиналось уже, можно было все выслушать о себе. Поэтому, ну, это эмоции, потом, если кто-то перебарщил, подходил, извинялся, то есть... Это нормальное явление. Я уже поначалу как-то меня это пугало, так а потом я понял, что это ну, настоящий футболист. Вышел на поле, значит, надо выиграть. Ну, так, это хорошо. Перемога будь какой ценой на Кони это тренувание. Конечно. Особенно вот металлисты просто как бы больше иностранца, там тоже там страсти кипели. Но в Днепре это действительно это было во главе угла. Там мы могли всю тренировку терпеть, заниматься там специальными упражнениями. Но когда начинался футбол, это все. Вот еще до металлиста, вот, на жаль, зараз такой команды, уже там да. по сути. Ну, вот. Все-таки, как ще, я же все-таки пришел в металлист, и, как бы, если так еще сдалека ну, брать, я фактически родился на базе «Металлистов», поэтому что я как бы не разделяю это. Ну, сейчас, да, этой команды нету, и слава богу, что есть такие люди, которые пытаются хоть в таком виде сейчас, как бы, ее реанимировать, пусть она там называется немножко по-другому, но... В это тяжелое время найти спонсоров. Я вот, прочитал, что последняя игра, в которую уже тогда мы играли, что было 6,5 тысяч человек. Ну, как я просто болельщик, он сам по себе уникальный. Кому, может, даже, честно говоря, нигде не вот. Достаточно сказать, что э, когда в самом рассвете играли вот с такими командами, как Гаверло в чемпионате, ему ну, приходило 30-32 тысяч. То есть это о чем-то говорит. Попробуйте сейчас это сделать. Ви особисто вірите в те, що десь в Харкові знову може бути серйозна футбольна команда європейського рівня? Чи вірите ви в те, що можливо там Олександр Ярославський знову повернеться до футболу? Мені трудно сказати, що просто не зовсім ситуація в країні така, щоб на такому рівні. ви розумієте, тут треба, щоб пройшло какое-то і все это как би Наладилась экономика, наладилась нормальная жизнь. Поэтому тогда, может, это и вернется. Но раньше что скрывать, но футболисты приезжали хорошие, шахтер доказал, и Киев, и металлист. Иностранцы были не последние, они все-таки на приличную планку подняли вот именно уровень клубного футбола. На них смотрели дети, стремились, и тогда хорошие пошли выпуски, потому что было с чем сравнивать. Сейчас, может, та ситуация, которая сложилась сейчас, вот она как раз где-то лучше, может быть, для команд второй первой лиги, я так думаю. Потому что какие-то вот такие вот команды начали распадаться, начали освобождаться футболисты неплохие, то есть начали организовываться новые команды. Ну, посмотрите, ну, у нас такой второй лиги давно уже не было. У нас вроде был футбол высокого качества, именно премьер-лига. А второй, как бы, вот такой вот, футбол такого более массовым умирал у нас. А сейчас наоборот. Так, что, может, для молодых футболистов вот такая ситуация, она немножко лучше. Потому что есть шанс зацепиться за команду мастеров. Но все равно уровень второй лиги будет сейчас расти и второй, и первый. Выше, может, пока не будет. Но это, ну, если сравнивать с тем, что было. Поэтому... Александр Павлович, несколько слов еще про Днепро. Вот вы с Мироном Богдановичем добились колоссального успеха. Вы вышли в финал Лиги Европы вот, каким был период вашей работы в Днепре, чем он вам запомнился? Не, ну эти два года действительно были очень хорошие, там очень хороший коллектив, очень хорошие ребята, ну, город хороший, поэтому там, честно говоря, приятно это все вспоминать, все-таки добились такого результата. Ну, результаты добились вот благодаря их характеру. Все-таки состав был, мало того, что они футболисты очень все приличные, плюс у них такой еще очень мужской характер. Поэтому за счет характера вот это вот считаю, все-таки что-то для Днепра сделали. Лига Европы и две бронзы. Поэтому... А вот этот финал Лиги Европы вам не снится, а не кажут, что в них по Лигу Европы на вашу да, Конечно, там, честно говоря, как бы, помягче сказать, но там не срослось именно такие, были не общие команды, а индивидуальные ошибки, они не позволили. То есть. все-таки тогда и команда, там у нас как сказать, бака обыграл. Ну, великий футболист, конечно. С сумасшедшей скоростью, хорошим голевым чутьем, исполнением. Поэтому ну, в каких-то моментах не удержали его. Хотя акцентировали на него внимание. Все. Ну, не сложилось. типа добавится вам то дни проекты сегодня? Да, там хорошие ребята, очень перспективная команда. Плюс добавились ветераны, тут же Руслан Ротаник, вообще душа команды и была, я уверен, что он им останется. Поэтому молодежь хорошая, там дубль вот этим составом играл довольно-таки давно. Поэтому я думаю, что если их не разберут куда-нибудь, если они будут хотя бы еще несколько лет сыграть этим составом, то я думаю, это будет очень хорошая конкурентоспособная команда. Но это сумеет ли их удержать, потому что, как правило, у нас более менее молодой появляется, сразу пытается его куда-то там. Если вот этот состав останется, эти ребята, то думаю, что может быть очень хорошая команда. И последнее вот последнее вопрос, вот только сейчас там запрошивают национальную сборную Украины, не зарано, на вашу думу. Ну, не знаю, тут, во-первых, я не могу влезть в дело сборной, там все-таки большой тренерский штаб, им беднее. Ну, я так думаю, если зачем-то приглашают, туда нашу то, на что-то рассчитывают, мне трудно сказать. Ну, вдруг кто-то заиграет, вот так вот, может... Не только что ли в 17 лет потому что у нас кто-то заиграл. Ну, ну как критики ну, сказать пока ничего не могут поэтому я, да. думаю если заиграть кто то дай бог все дякую.